К нам пришла хозяйка Ирина Дмитриевна, хозяйка этого замечательного камина. Вот, и я пару вопросов у нее спрошу, а она ответит, может быть хорошо, а может быть не очень. Ирина Дмитриевна, как вам камин вообще? Как ощущения? Ощущение уюта, тепла, надежности, это есть точно. Что-то плохое сказать не могу, потому что вот сколько мы используем, действительно камин работает, это точно. Вот. И в межсезонье, когда отопление не включается или выключается, отключаем отопление, это самое то, что необходимо. Уют, комфорт, тепло не только здесь, но и в спальных комнатах и наверху. Это дает огромную экономию, как бы кто ни считал. Посчитайте, будет выгодно. Да, я перебью. На самом деле, я не сказал, режим эксплуатации камина такой, что вот в этом доме его включают в межсезонье. На самом деле, вот осенью, там прям, по-моему, в прошлом году мне... В начале декабря начали отапливаться только. Да, в начале декабря. Весной его включают сильно позже, потому что это же надо спускаться, котел выключать, но действительно зимой, вот, кстати, практически не затапливают по той простой причине, что теплые полы. Теплые полы. Я думал, что телевизор враг камина. Не, с телевизором можно его в другое место поставить, да. А вот теплый пол это враг камина, потому что даже если у вас стоит автоматика, она выключит котел, но теплый пол очень инертный, очень большой объем бетона, который долго остывает. И поэтому, как только вы затапливаете камин, вам тут же становится жарко. Поэтому... Ну, хочу сказать еще одну историю. Рождество обязательно с огнем, обязательно, чтобы вечером костер в доме, обязательно елка новогодняя. Это красота, это уют, это новогодние вечера рождественские, это прекрасно. А кто чаще пользуется камином, вы или ваш супруг? Супруг, он любит тепло, поэтому он чаще пользуется. Теплоотдача человека разная и теплоприем, поэтому у нас такая история случается. Я бы реже включала, но я включаю для уюта, а он для тепла. Ну вот, в общем, камин наполовину уют, наполовину атмосфера. Для хозяйки это атмосфера, а для хозяина это в первую очередь тепло. Ну, в принципе, оно и понятно. Женщина, она про красоту, а мужчина про практичность. Это точно, это точно. Всего доброго, покупайте камины. Спасибо большое.